вами читаю. Луки, 21 глава, 25 стиха. На солнце, луне и звездах появятся знамения, а на земле народы будут трепети и отчаяния от рева морских волн. Они ослабеют от страха перед бедствиями, надвигающимися на мир. И даже небесные тела поколеблются. И тогда они увидят Сына Человеческого, идущего на облаке с силой и великой славой. Когда это начнет сбываться, встаньте и поднимите головы, потому что ваше избавление уже близко. Потом Он рассказал им такую притчу. Посмотрите на инжир и на все деревья. Когда на них появляются листья, вы знаете, что приближается лето. Так и здесь, когда вы увидите, что это сбывается, знайте, что Царство Бога уже близко. Говорю вам истину, еще не исчезнет это поколение, как все это произойдет. Небо и земля придут, но слова мои не придут. Смотрите, чтобы ваши сердца не были отягощены разгулом, пьянством и житейскими заботами, и чтобы этот день не застиг вас врасплох, как западня, потому что он обрушится на всех людей, живущих по всей земле. Всегда бодрствуйте и молитесь, чтобы вам оказаться в силах избежать всех этих бедствий и предстать перед Сыном Человеческим. Слово Господне. Аминь. Это слова Иисуса своим ученикам. И говорил он эти слова перед Пасхой. То есть это была весна. То есть когда он говорил о смоковнице или другими словами об инджилиях, э, тогда уже распускались листики, тогда уже было видно, что все идут к тому, что будет скоро лето. Мы все знаем, что будет зима, что она уже есть, потому что нам скользко. Но мы знаем, что будет весна, потом за ней лето. Мы все это знаем. Нам особенно не надо предсказаний никаких. Мы все это прекрасно знаем. И мы надеемся, что будет весна. Потому что с весной приходят новые растения, с весной приходит новый урожай. Весной мы наконец-то можно сказать, и сами оживаем. Я не знаю, как вы, но вот я с ноября где-то март месяц нахожусь в таком состоянии со мной Я вроде бы как есть, но меня нет. Оживаю я только тогда, когда начинается весна. Некоторые люди больше любят осень, некоторые зиму любят. Я помню, как моя мама всегда мне говорила, что так хорошо, когда идешь, и снег под ногами скрипит. Вот чего никогда не могла понять, это вот как, как может быть хорошо, если снег под ногами скрипит. Я хочу травиночку, чтобы зелененькая была, чтобы листики зеленые. Причем здесь снег. Но каждый надеется на то, что он увидит то в году, что он хочет. Господь нам так сделал, что мы каждый можем увидеть и почувствовать то, что нам близко и что нам хорошо. Он дает нам надежду. Без этой надежды нет, нет смысла жить. Далее, более того, он говорит, что наступит день, когда Господь придет на облаке со всеми святыми. А вы поднимите головы свои, потому что это не день, который надо бояться, а день, которого вы ждете, это день избавления. Когда мы читали с вами пророка Иеремии, там тоже говорили о том, что возведет Господь отрасль Давида, и будет Он править, и будет он называть Господь правильным. Это было задолго, задолго, задолго до рождения Христа. И все надеялись, весь, весь народ надеялся, что... Будет этот Мессия, что он придет и избавит их. Вот только вопрос, от чего избавит? Каждый из нас на что-то надеется, от чего его Господь избавит. У каждого из нас есть свой, вот, своя надежда, что вот Господь придет и заберет это. Правда? Ну, и не обязательно, что у меня или там у кого-то из вас... Это должно совпадать. Но одно нас объединяет. То, что когда придет Господь, мы должны бодрствовать, чтобы Он все у нас собрал. Чтобы у нас проявилась не просто надежда, а что это будет реальность. То, что мы с вами увидим Царство Его Небесное. Тогда, когда народ ждал его, когда он еще не, не родился маленьким мальчиком и не лежал в яслях, как, вот, как мы пели, что за дитя лежит. Народ его ждал, ждал освободителя, ждал мессию, ждал сильного царя. Ждал того, кто придет и одним махом разрубит все оковы. И ни одно царство уже не будет пленить Израиль. И ни одно царство не будет Уничтожать израильский народ. На это они надеялись. В этом была их надежда. Но приходит Иисус. И пришел он совсем не так, как ожидали от Него. Он приходит для того, чтобы дать нечто большее. Дать то, что есть внутри нас. То, что нам так необходимо. Я сегодня слушала одну передачу по новому каналу там идет э, вот такой проповедь, проповедь и он очень-очень давно уже идет этот проповедник проповедует по новому каналу. Но я включила и попала бы на такую фразу: «Прощайте», потому что если вы не простите, вот этот человек, которого вы не простите, он займет место Бога в вашем сердце. И я действительно, я еще Сережа сказала, какие интересные слова, потому что когда ты обижаешься, у вот тебя, тебя обидели, да, тебе есть за что обижаться. Но пока ты сам обижаешься, ты думаешь больше об этом человеке, который тебя обижает, нежели о Боге. А должно быть, что наоборот. Это его проблема. Это его проблема между Ним и Богом. Бог с ним разберется. Твоя проблема, чтобы ты больше был в Боге. Отсюда и бодрствовать надо. Не надо, Не надо, не надо это в себе держать. Отдайте это Богу. Потому что если вы отдадите Богу, Он дает вам бодрствование, И вы бодрствуете. То есть вы живете. Вы живете в отношениях с Богом, а не с тем, кто вас обидит. В результате вот эти отношения, они вот, убирают надежду. Потому что если мы живем все время в мире, где нам, нас обижают, мы обижаем, нас обижают, мы обижаем, то где надежда? В результате мы себя ловим на том, я не знаю, вот я в последнее особенно время поймала себя на мысли, что я становились все ближе, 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 ближе к земле. Так тяжесть вот этих вот, ну, так скажем, несправедливостей, и вы вот все, которые здесь собрались, вы прекрасно знаете, о чем я говорю, несправедливости, она меня вот туда. И это удаляет меня от Бога. Вместо того, чтобы думать о Нем, думать о том, что приближается Бог, я думаю о том, что мне сделать в эту секунду, как мне, как мне, ну, как мне ответить на удар. А Господь нам говорит, я даю вам надежду. Но надежду непростую. Для того, чтобы увидеть эту надежду, вы должны бодрствовать. Вы должны быть со мной. Вы должны находиться в ожидании. Вот почему мы сейчас зажгли эту свечу надежды? Потому что эта свеча первая вот в этом процессе, в этом моменте, в этом периоде ожидания. Адвент это и называется ожидание. Мы ожидаем прихода Мессии. Мы ожидаем в Рождество прихода Мессии. Но кто Он для нас? Кто Он для нас? что Он делает для нас в нашей жизни. Он придет в облаке со своими ангелами небесными. И что будет? Что будет? Мы уже с вами говорили и на прошлой неделе, и на, перед этим, о том, что сейчас все люди, ну не все люди, очень многие люди интересуются вот, 21 декабря, конец света. Но то, что делают люди, это не вот Сережи на работе, значит, покупают спички, покупают свечки, покупают соль, там еще чего-то. Но если мы заглянем, то это будет день освобождения, это будет день избавления. Но мы никогда не знаем, когда это будет. Мы не знаем, это будет 21 или 22. Мы не знаем это. Мы только знаем, что это будет. Что Господь в конце концов избавит нас. Избавит нас. Потому что Господь есть Бог избавления. Он избавляет нас на этой земле, в этой нашей жизни. Он избавляет нас. Он избавит нас там. Значит, только вопрос в том. На, э, В чем наша надежда? В чем мы нуждаемся? Мы нуждаемся в Его помощи, в Его избавлении только в этой жизни? Тогда как Павел говорил, что тогда мы самые несчастные из этих, из живущих на земле. Или мы все-таки имеем надежду на большее, на Царство Божие. Мы же говорим, мы же боем, ты наш царь. Свят, свят Господь Савол. Мы говорим это, мы поем это, мы исповедуем это. Но когда приходит момент в нашей личной жизни, повседневной жизни, кто мы? Мы царские дети. Мы дети святого. Или мы те, которые поддаемся палкам этой жизни. Поддаемся поддаемся, Тамара Константиновна, и правильно вы говорите, поддаемся. Но если мы поддаемся, у нас есть надежда на то, что мы всегда можем обратиться к Нему и сказать, Господь, я поддалась или поддался, освободи меня. У меня есть надежда только на Тебя. Столько раз в жизни я надеялась на учит, не надейся на людей, принимай людей, принимай людей такими, как они есть, но не надейся, не вкладывай всю свою надежду на людей, полагайся на меня, бодрствуй, я есть твоя надежда. Люди приходят, люди уходят, люди могут даже непозависимо от них от их от, от них обстоятельства складываются так, что они расходятся, разъезжаются, уходят, умирают, другие рождаются. Это жизнь. А вы вложили всю свою надежду на определенного человека, потому что он знает, он может, он понимает как. Тогда ты вкладываешь надежду на, на человека, но не на самого Бога. И тогда твое бодрствование превращается в ничто. Ты уже не бодрствуешь, ты спишь. Ты спишь, потому что тебе уютно под крылом у этого человека. А Бог тебя будет и говорит, бодрствуй, бодрствуй. Ты должен надеяться на меня, ты должен всегда искать меня. Или должна. Ты не должна быть в состоянии сомнамбулы, как я сейчас нахожусь в зимний период. Нет, встань, пробудись. Ты знаешь, что скоро будет весна. Ты знаешь, что надо что-то делать. Встань, пробудись. Нельзя встретить Царствие Божие в сонном состоянии. Тогда ты его проспишь. Тогда ты не поднимешь взор свой на небо и не скажешь, Слава Богу, Господь грядет. Мы говорим о том, что Он есть, Он был и вновь грядет. Что Он есть Альфа и Омега. Мы говорим о том, что мы ожидаем скоро Рождество Христова. И также мы говорим, ну, не мы с вами, не мы слава Богу с вами, но люди говорят, да, будет Рождество, но 21 декабря конец света. Так зачем вы готовитесь к Рождеству 7 января? и новый хочешь будет, но 21 будет конец света. Нет, это будет шоу. Это будет шоу. Это используется другими людьми. А Господь говорит, услышьте меня, я приду. Когда будет конец света, это не будет конец света для всего. Это будет начало этого света для тех, кто бодрствует, для тех, кто имеет надежду. Для них это будет начало. Мы не знаем, как сложится наша жизнь сегодня, мы не знаем, как сложится наша жизнь завтра, мы ничего не знаем в, этом, в этой жизни, в будущем. Мы смотрим это как на нашу жизнь как через тусклое стекло. Но тем не менее, Господь говорит, я с вами до скончания века. Я с вами. Я знаю. Я знаю, что лучше для вас. Я знаю, где лучше для вас. А вам говорю, бодрствуйте. А бодрствуйте, это не просто не спите, а всегда ищите его. В моменты, когда трудно, ищите его. Ищите его. И найдете. Найдете царство небесное на прямо здесь на земле. Найдете успокоение прямо здесь на земле. Только в Него. Не опирайтесь ни на кого. Не, на, не вкладывайте всю свою веру, всю свою надежду на людей. Любите, любите людей, но вера ваша пусть будет. И надежда ваша пусть будет только в Господе. Они не слышу. Аминь, Аминь. Да. чи нет? Слава Богу. И для всех тех, кто верует в Бога, наш Господь говорит словами Павла. В первом послании Коринфянам. 11 глава. Он говорит, и боясь самого Господа, принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял крест и возблагодарил, преломил и сказал, «Примите, едите, сие тело мое за вас воспоминание, сие творите мое воспоминание». Также и чашу после вечери и сказал, «Сия чаша есть новый завет в моей крови, сие творите, когда только будете пить мое воспоминание». Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей, и пьете чашу с ее смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Посему, кто будет есть хлеб слить или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывай же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, то тесто пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господне. Давайте мы помолимся так, чтобы наши сердца были чистыми, чтобы мы могли принять вечеря Господнюю достойно, рассуждая не о себе,